Друзья, товарищи, у нас опять перестановки, маленькое прибавление к гостиной, но, думаю, очень совместимое, особенно в это время года. Хочется, чтобы в основной комнате тоже был огонь. Электрический камин. Как включается, не знаю. Подождите. Пульт есть. Подождите. По-моему, так. Арнакджан, бабушка, помоги. Он камин. Окей, подождите. Он уже был включен. Арнак. Ну, пару кнопок, когда нажмете, думаю, он включал actually этой штукой. Подождите, я спрятала эту штуку, чтобы не потерять пульт. Я так и сделала. Может, здесь выключился? Нет. Кажется, новый камин уже не новый. Арнак! Es wohnt März, ну, Чимяну. Сейчас придет на его канале, можете посмотреть, как он это собирал, устанавливал. Ничего такого сложного не было. Но несложные вещи тоже вещи. Как он это делал? Окей, Эрав, Sorry, Эрав. В общем, какую-то кнопку нажала. Смотрите, какой вечером еще красивее будет смотреть. Сейчас солнышко сияет. Ну, эффект камина не видно в солнечную погоду. И не видим, где огонь. Окей, представьте, видите. В общем, мне очень эта штука понравилась. Ой, и это хитер, обогреватель. И выключили. И как раз в этой комнате обогреватель или согреватель, разогреватель не помешает. Так, что делаем, как делаем? Это здесь новость, а там я не успокаиваюсь. Это не новость, вечность. А эти купила, чтобы установить рядом с камином, с обеих сторон. Только что открыли, вместе хотелось, чтобы открыли, но я занята была, дочка не занята была, сказала: Лиль, ты пока это сделаешь, я по своим делам. Качество, сказать, что изумилось, какое хорошее качество. Нужно хорошенько раскрывать, но этот искусственный вроде бы снег, когда вы выпрямляете ветки, начинает по всему полу разгуливаться. В общем, нужно хорошенько раскрывать. Не очень хорошенько раскрыла. Да, это купила, чтобы по бокам поставить. Что еще нового купила? Много чего нового, но еще времени не было, чтобы пройтись. Ну да, все сделаем, все успеем. Мы люди сильные. Но первым делом самолеты. Мы еще не ланчили, не завтракали, ничего не делали. Быстро завтракаем или что делаем? Делаем. И двигаемся к удалению ящиков. Уже решила. Скажи, хороший. Очень хороший. Спасибо. Значит, не потерпела, решила все-таки соорудить какой-то салат из креветок. Сварила картошку. Ну, логически, если подумать, эти ингредиенты очень хорошо сочетаются. Картошка, рыба. Креветки можно считать морепродуктом, то есть почти рыба. Наполовину рыбы. Сварила красную картошку. Картошка. Картошку не снимала кожицу. Бунтуйте, забастуйте. Я красную картошку не чищу. С кожей вкуснее и, говорят, полезнее. Это сделала. О, не солила.
А нужно было... Хорошо. Угу. Картошка. Креветки от нашего спонсора. В ссылках найдете. Очень свежие, очень вкусные, уже очищенные, уже вареные, уже соленые. Все за нас сделано. Что еще нужно? Нужно взять и что-нибудь вкусно приготовить. Думаю, соединю эти два. Горошек, соль, перец, кинза сочтется, думаю. Что еще? Лимон, масло оливковое. О, и еще маринованный лук у меня есть в том холодильнике. Два салата сделаю, потому что для тебя тоже делаю, он не в курсе. Для тебя без лука, без кинзы, картошка, креветки, соль, перец, туда-сюда. Не знаю своего мужа, что он ест, что не ест, так что салат для тебя тоже делаю. Хочешь бунтуй, хочешь забастуй. В общем, муж забунтовал, забастовал, сказал, я картошку не ем. Ты когда видела, что я вареную картошку ел, говорит. А картофельное пюре это не считается вареной картошкой? Друзья, поддержите, что вареная картошка это та же самая пюре. Тот же самый пюре или не знаю, соль, перец, немножко масла. В общем, не верит, говорит, если хочешь, чтобы я съел картошку и вообще ничего не добавляй туда, только креветки. Вот такой у меня странный, интересный муж. Нужно было картошку немножко посолить, чтобы хорошо пропитал себя соль. Anyways, неважно, не хочет, его потеря. Серьезно, хочешь только креветки или икра хочешь с хлебом, сметана туда-сюда? Говорит. Это значит туда-сюда хочет. Как хочешь. Горох тоже процежу, маленькая ганочка. Все на глаз делаю, примерно догадываюсь, что эти ингредиенты вместе будут красиво сочетаться. Креветки помыла холодной водой, захотелось промыть почему-то после морозильника. Горошек тоже почему-то захотелось промыть. Угу. Всех промыла. Горох такой не соленый, совсем как будто соли туда не добавляли. Это так, кинза. Давайте сначала это немножко посолю все-таки картошку. Посолила. Масло немножко добавлю хорошенько. Знаете, почему хочу картошку? Нужно было немножко посолить, хотя бы в конце, чтобы не разрыхлился и чтобы кусочками остался. И поэтому сейчас хочу размешать, чтобы сильно не размешивать с другими ингредиентами, чтобы картошка целой осталась. Вот почему. Угу. Картошку добавила. Сейчас всех добавлю. Немножко креветок. Еще чуточку. Тебе просто все-таки немножко съешь. Ему так понравилось, вчера тоже хотел. Говорит, сделай ту креветку. Что делала, не помню. Что-то креветки. В общем, в одном видео показывала. Сама не помню, что показывала. Но ему очень понравилось то, что показывала. Еще захотел, но вчера не смогла. Вчера домашние дела у меня кипели. Завтра Бек взрослеет еще на 1 год. Вчера хотела по дому все сделать, чтобы было нечего делать. Окей, это так. Подождите, знаете, здесь у меня что? Это лук и чеснок из блендера. Смешала это вместе. Синего цвета, но тоже цвет. Немножко если добавить, потому что если не добавлю, можно сюда немножко чесночка. Зубчик чесночка в маринад или как
заправка. В заправку немножко чеснока очень хорошо подойдет. Давайте еще чуточку туда добавлю. Еще немножко оливковое масло. О, и лимончик. Кинзу добавлю в самом конце. Черный перчик. Тебе тоже. О, тебе немножко красный чили тоже добавлю. Лимон много решила не добавить, потому что с уксусом лук уже придаст кислый вкус. Посмотрим, если захочется еще лимона. Пол лимона добавила с косточками. Окей. Немножко замешаю, размешаю. Уверена, очень вкусно будет. Лук добавлю, потом кинзу. Это простой, обычный, изумительный салатик получится. Немножко, еще немножко, да, наверное, хотите. Лука мало положили, Эгина. Если захочу, еще положу. Не стесняюсь. И хорошее количество свежей кинзы. Лука мало положила. Можно свежий лук положить, если нету маринованного. Это красный маринованный лук. Если поищите Эгине маринованный лук, сразу найдете. Он очень хорошо пахнет. Черный перец добавила, но глаз просит еще. Даже чили тоже просит. Красный чили во всем красиво смотрится. Ну, вкусно. Ничего острого туда не добавила, кажется. Так не пойдет. Сейчас буду пробовать. Уже слюнки текут, Эгина, как вы говорите. Вот теперь торжественная дегустация салата. Картошка еще немножко теплая. И как будто какой-то обед кушаете вкусный. Очень вкусно. Я такой вкусный салат еще в жизни не ела. Почти что из этой серии. Арам, давай тебе что-нибудь тоже приготовлю и сядем, а то меня уже разнесло. Так, он говорит, хозяин говорит, ничего туда не добавляй. Добавите черные семечки, говорит, то, что добавила. Это нори, морская водоросль и кунжутные семена. Белые и черные семена, кажется. Соль тоже там есть немножко. И какой-то перчик, кажется. Добавила. Хочешь, достану хрустящий нори, туда положишь и вот так, как тако съешь. Но больше ничего не хочешь. Главного осла в Ахоре оставили. Его любимый ил-сос. Унаги сос, как вы говорите. Извиняюсь за эти звуки. Даже сюда и зеленый лук очень хорошо подойдет. Огурчиков нету, чтобы добавить. Больше ничего нету, это для него будет вкусно. Но тарелку хочу поменять. Он у меня изысканный мужчина, в таких мисках он не ест. То есть я ему так не покормлю, а то в качестве бонуса немножко кунжутные семена тоже подойдут. Пусть будут. Что еще сказал? Хочешь или не сказал? Сивик достану, можешь туда вилкой, и с хрустом будет, еще вкуснее будет. Больше ничего нету интересного, чтобы класть на эту штуку. Окей, хватит. Чем богаты, тем и рады. Креветки действительно очень вкусные.
Я почти не покупаю такие креветки в магазинах. Почему-то с недоверием отношусь, не знаю. Уже вареные, кто-то за меня уже сварил. Туда-сюда. Ишханичай сузум. Понимаете, что тут требует, но креветок не любят, по-моему. Ляри. Но эти, когда попробовала, подумала, почему я так сомневалась в их вкусе. Вот кудес не съест, пробовала. О, съел. Котики не съели. Котики такие странные, не едят многое. Неважно. Силит нарежу на кубики и можешь уже насладиться. Муж говорит, а икра сверху будет? Говорю, ишь ты! Конечно будет, дорогой. Ведь у нас очень хороший морепродуктовый спонсор, который нам прислал 1 тонну красной, восхитительной, изумительной, вкуснейшей икры. Как не покормить мужа? Давай, знаешь, что сделаю? Эти маленькие кусочки сделаю. А? Не обидишься. Сейчас икру тоже принесу. Как вкусно! Это когда совсем неестественно что-то очень вкусно. Уже знаете, что невкусно. Сивид люблю, но просто так не совсем люблю. Именно это очень вкусно. Это чам саман икура. Очень вкусный вид икры. У них несколько видов, много-много видов. Пока это наш любимый чай. Пока на первом месте это из красной икры. В описании оставлю еще код на скидку, тоже оставлю. Новый код у них совершенно. Удаляем эти штучки. Тебе 1 столовую ложку или 3, Арамджан? Смотрите, какие зернышки красивые, аппетитные. Арам, скажешь, когда хватит, окей? Очень вкусно. Это в холодильник, потому что свой без икры, твой с икрой. Хлеб не хочешь уже пока. Потом хлеб, если захочешь, с икрой, с маслом тоже есть. Сыры тоже есть, но кто ест сыр с этим? Арам, палочки хочешь или вилочку хочешь? Палочку. О, мой китаец, мой азиат, мой японец. Пожалуйста, это тебе. Я себе еще это достала, хотела попробовать, может, что-то хрустящее, скажем, если попробовать с этим, к примеру. Belgian Endive, постоянно забываю, цикори, не знаю, как называется. Тоже вкусно. Очень вкусно. Или я люблю все с зеленым, с хрустящим. Садим саром. Очень вкусно. Сын хлеб с маслом хочет. Да, и все это дело запиваю сладким чаем с лимоном, с медом и с Башкирии. Завидуйте молча. Шучу. У нас и мед есть, и
салат есть, и чай есть. Все простое, все гениальное, очень не только просто, но самое вкусное. Самые простые, самые вкусные блюда или салаты. Еда in general. Здесь у нас постоянная посетительница. Сирена, сağlık question купили. Шнурков культураган тоже. Сейчас пасту достану, еще теплый хлеб. Ура, парадокс. Больше недели назад получили, еще не открыли, потому что положили в офис и забыли ящики из итальянского сайта. У них очень все вкусно. Впервые, то есть все началось от шоколадного крема. Дети очень любят. Ну, когда что-то у кого-то покупаете, они постоянно вам рекламы, у нас это скидка и на бесплатная доставка туда-сюда. И вдруг этот шоколадный крем, скидка, несколько лет уже покупаю, всегда покупала за $15, а сейчас 13 с чем-то, 45. Инч! Он не знал, он удивляется. Арам, копейка рубль бережет. Он не понимает. Да, подумала, раз уж куплю пару баночек. Ну, естественно, пару баночек этого, пару бутылочек того. Макароны любимые детей. Любимые макароны детей, тоже скидка была. Но зато доставка уже не бесплатная. Они знают, как это делать. Или доставка бесплатная, или товары немножко подешевле. Окей, что купили уже почти что забыла. У них много и ничего нету. Вот так должно быть. Всегда, когда идем в какой-то ресторан и смотрим на меню 1000 что-то, да, говорю, это неразумно. А когда идем в ресторан, где меню такой компактный, несколько, легко выбирать, да? И уже знаете, что выбираете. Мяу! Ишханчик остался. Ланч делал. Арин, ты богу жалуется, что вы меня там оставили. Окей. Это про этой компании. Меню у них очень компактный и все хорошее, все качественное. Это не реклама, сама платила, сама покупала. Наконец-то у них, вспомнила, еще пармиджано риджано, настоящий, authentic из Италии. Наконец-то у них инстак, уже несколько месяцев, как даже говорила, по-моему, что-то заказывала, сказала пармиджано, у них sold out. Когда смотрю, sold out, в общем, пошли здесь из магазина, купили, неудачно, но в Costco тоже неплохой. Наконец-то пармиджано тоже в эфире. Так, это не знаю. Такой. О, паста. О, спагетти в этих пачках. Все очень любят спать в нашей спальне. Ишхан любит. Там так уютно, наверное. Так, у них столько пасты пробовали. У них очень вкусно. Паста обычно бывает. Сколько бывает? 14,95 за 2, всегда продают 2 пачки, а сейчас 11 с чем-то. Хорошие скидки, так не говори. Тоже спагетти. Пенне наша любимая, показывала, обычные пенне. Извиняюсь. Несколько купила, не знаю, сколько купила. Запаслась на несколько месяцев. Ну, у нас, знаете, зима, солнышко сияет. Уже декабрь, как калифорнийская погода. Чуть холоднее по ночам особенно, а днем очень даже приятно. Пока выживаем, держимся. Тоже паста.
тоже открытая паста. Но это другая паста. Как называются? Дети как называют эти? Какое-то имя дают. Шурупы или не знаю, какое-то имя дают. Но это такой вид не покупала. Но на вкус они все одинаковые. Просто на вид. И шоколадная паста, или крем шоколадный с оливковым маслом. Они туда пальмовое масло вообще не используют. Качество хорошее. Думаю, раз уж дети это любят, иногда на хлеб намажут, на лаваш намажут, и уже такой сладкий сэндвич получается. Это неплохо. О, я что-то еще покупала. Или не покупала. Эти печенья Лилит очень любит. Подождите, это что? Тюна, филе тунца в оливковом масле. Очень вкусно. Думала, панакотта покупала. Это хотела попробовать. Подождите. Я хорошо помнила, что покупала. И написано, что покупала, но не прислали. Это панеттоне с грушей и с шоколадом. Помнила, что это... Да, это тоже на вид такой красивый был. Окей, наверное, свяжусь, спрошу, но в этих вряд ли будет. Это все паста. Значит, все ошибаются в этой жизни. Бывает. Зато из Амазона что-то тоже купила, маникюр, и не получила. Дочке попросила, но написано, что доставили. Красный такой, в общем. И смотрю, нету. Где? Сыну говорю, наверное, я опять в ящиках оставила. Арнокчам, пойди посмотри, пожалуйста. Я такое уже 2 раза делала. Что-то покупала, витамины и что-то еще. Корицу. Оставила в пачках, но забыла. Сын, когда упаковывает эти баксы, чтобы отправить в ресайкл, естественно, их находит. Говорит, мам, я все внимательно уже смотрю, потому что знаю, ты можешь что-то там забыть. В общем, пошел, посмотрел, все, нету. Дочке говорит, напиши, что не прислали. Написано, вы получили, но мы ничего не получали. Естественно, дочка забыла им сказать. Обычно несколько раз нужно всем детям напоминать. И через несколько дней такую пачку получаю, там открываю, маникюр. Лиль, ты им что-то написала? Говорит, нет, мам, извини, забыла, сейчас напишу. Говорю, не пиши, тоже, говорю, что прислали. Может, эти люди тоже, но это если в packing slip, значит, anyways, как раз все достала, фото сделаю, скажу, это получили, то не получили. Теперь, наверное, нужно будет сына попросить все это в бункер. Потому что у меня еще в ящиках полным-полно. Но, как говорили итальянские бабулечки, макаронов много не бывает. Ну, серьезно, в нашем доме макароны даже долго не задерживаются. Просто я постоянно продолжаю покупать, чтобы всегда был запас. Мало ли. Будет мороз, вьюга, гололед. Не сможем из дома выйти. Тут макароны. Еще масло нужно. Оливковое масло у них очень дорого. $46 за маленькую тонкую бутылку. Да, хорошее масло. Но хорошее масло можно купить чуть побольше бутылку за 33 из Калифорнии. То, что и делаю. Так, это сюда. Пармиджану уже, давайте кусочек попробуем. Посмотрим. Действительно ли он такой хороший? И хороший бывает у них. И в холодильник положу. Кусочек. Большой себе, маленький тебе. Он не любит.
вкусный. Прямо красное вино просится. Нет, нет, не могу, вино. Сейчас мне еще столько дел. Хочу тортик испечь. Коржи сделать. То есть испеку, все сделаю. Что еще хочу? Да, немножко. Ничего особенного не делаем. Он ничего не хочет. Но в последний момент говорит, 2 дня назад сказал, я лист напишу своих желаний на мой день рождения. То есть, какой подарок хочешь, ребенок, спрашиваем. А мне все равно. Потом сказал, я лист напишу. Вчера говорю, мы ждем вашего листа, господин Бек. Говорит, actually, там только один что-то я хочу. Это уже опасно. Один что-то хочет мальчик. Спрашиваем. Так немножко ждет. Компьютер хочу. Говорю, давай посчитаем, сколько у нас в доме компьютеров. Посчитали, их 9. 2 у папы, 2 у Арнака. Но это компьютер и лаптоп. Им школа выдала бесплатные ноутбуки. У Люсин 2 из школы и не из школы ноутбук. Говорю, зачем нам столько компьютеров? У меня только нету компьютера. Может, мне тоже компьютер купим на день рождения. В общем, говорю, у нас уже очень много компьютеров. И зачем тебе персональный компьютер? Тебе... Удивляюсь так. Говорю, извиняюсь, мы тебя очень любим, но компьютер у тебя не будет на день рождения. Но понял, когда сказали, если тебе нужно, можешь свой лаптоп из школы, а там многое блокировано, чтобы дети не могли в других сайтах гуляться. Это для школы. Если там игры, то поучительные или такие, что ребенок чему-то хотя бы научился. Поучительные называются это. В общем, не знаю, как называются эти игры. Educational. Это ему мало. Сказали, говорю, хочешь компьютер, еще больше плохих слов будешь учить, когда нас не будет с тобой. В общем, уже позволяем по час компьютер играть и по этому их гаджету играть. И час телевизор могут смотреть потихоньку. И вчера Арка говорит, мам, а правда, что на день рождения Бека ты этот бэн, как называется, бэн удалишь от телевизора? Мы забанили телевизор, скажем, не знаю как, отбанить телевизор. Правда? Говорю, это ты где услышал? В новостях прочел, наверное. Я такое не говорила. Но они такие умные, как будто мне дают идею, а может на день рождения Бека уже все-таки удалить этот, как называется это слово? Санкции. Санкции удалить. Сказала, нет, так хорошо с санкциями, поднимайтесь вверх, вас видим, играете, в шахматы играете, в хоккей играете. Видите, что делает телевизор и электронные игры с детьми? Портят. Удалили, они опять те же радостные играют, мы их видим, с кошками, с собакой играют, во двор выходят, если не очень холодно, все делают. А как включат этот зомбиатор? Сидят и смотрят. Anyways, уже решили, почасовая, санкции продолжаются, но чуть мягче. Все это убираем, двигаемся дальше. Если спрашиваете, на всякий случай, куда дели тот великолепный столик, решили все-таки взять и здесь телевизор купить. По вечерам мы с мужем какие-то фильмы смотрим, скажем, не детские. А здесь по вечерам очень хочется что-то смотреть, а дети спят, не можем там смотреть. И здесь посмотрим. Но временно, наверное, телевизор купим, не хотим прикреплять, поставим. Потому что летом некогда смотреть. Летом вчера сидим 7 часов. Все дела закончили. Хорошо, как будто
день провели. 7 часов уже сидим, нечего делать. Муж говорит, сидит и смотрит. Говорит, что ты смотришь? Классы гольфа смотрю, говорит. Хочу идти, ночью все равно не сможешь идти играть. Говорит, здесь нужно что-то мне придумать, чтобы делать. И хотим вспомнить, что мы делали в Калифорнии, что не замечали, как день проходит. Не было времени думать, давай пойду в гольф поиграю или телевизор смотреть. Это вообще роскошь. Мы там смотрели, редко с детьми сидели, какой-то сериал выбирали, и чтобы собраться, или на Новый год, на Рождество сидели какие-то раз-два фильмы смотрели, все, это был наш телевизор. Времени не было, жизнь как будто бегала, текла, и в этом бегу не понимали, когда день начинается, когда заканчивается. Здесь и начало дня, сидим, наслаждаемся долго, беззаботно, как будто уже на пенсии. Встаем, дела делаем, видео снимаем, он монтирует, я по дому чищу, готовлю, туда-сюда. К 6-7 часам все уже закончили, хочется посидеть, чай поставить, с детьми общаться. Но что-то еще можно сделать, скажем, телевизор посмотреть, какой-то, может, интересный фильм. И так и не поняли, что мы там делали, но на самом деле, мы когда сюда переехали, несколько дней прошли, говорит, здесь мы будем долго жить. Жизнь медленно идет, как будто тот стресс, та беготня, тот шум, уже, думаю, энергия места нас поменяла. Здесь спокойно, тихо, приятно. Как будто насыщаешься, наполняешься энергией. А там как будто иссякали всю энергию, если правильно говорю слово. Это точно. Здесь очень медленно живется. И так хорошо. Так что телевизор будем покупать, это хотела сказать. А ну-ка, как будто сшито для этого. Точно вошло ни грамма ни туда, ни сюда. Но нужно еще поправить чуточку. Хорошие, оставлю в Амазоне. Обычно то, что мне не нравится, не оставляю. Мне не нравится, имейте в виду, что когда выпрямляете ветки, это белое порошок или как это называется, наверное, не все время будете выпрямлять, это искусственный снег, да, немножко снег падает. Если вы хотите, чтобы у вас снег падал, покупайте, если не хотите, не покупайте. Шеф приехал. Christmas tree, Cesar. You did? На трактир только. Говорит, я увидела реакцию. Лева, энкопненька. Мы больше не радуемся. Ура, хотим. Надо сказать, ура, е-е. Радуется очень ребенок. Запах Неретани, how is school? Его учительница фортепиано из Калифорнии посылочку нам прислала. Марьяна Кезбана Уаркель. Сейчас открою. Пришла наша модель. Она как голая была без этих бус. Или Сирюна. Люся Петхарнег, думаю, должны купить лампочки для этих деревьев. Не знаю, украшать слишком или нет. Если даже украшу, наверное, белые такие шарики и шары. И все. И лампочки хватит. Может, здесь это прикрывает, как называется, нижнюю часть. А там хочется чем-то прикрыть. Ой, Сирюнь, Валюсь. Такой хороший котик этот Фарусик. И эти поставила в горшки.
думаю, тюль туда положу, и может быть и лампочки тоже, может без лампочек. Ну да, еще должны в лес пойти, хвойные не деревья, сорвать ветки. Хочу какую-то композицию здесь собрать, такую, может, с лампочками. И здесь тоже хочу такую похожую композицию, здесь хочу собрать. О, с деревом еще такие штуки прислали, чтобы, если хотите прикрепить к земле, что-то в этом роде. Мы не хотим ни к чему прикреплять. Ну, вы должны немножко опушить. Ветки еще не все такие растянутые. Скажи, красиво смотрится, как будто специально так и ждали. Он со своим хлебом говорит, можно мне шоколадный сэндвич? Я говорю, наши дети увидят хлеб и шоколад, могут на этом продержаться. Самое главное, дочка посмотрела, еще не знали, от кого посылочка. Она говорит, это рукопись Марианы. Oh, happy birthday, my sweet little bag. I wish you to shine like a star. Марьяна его очень любила и любит. Он ее тоже любит. Это его любимые конфеты. These are still my favorite candy. Его What's it? What's those? Она гнахаться дерённая. Что-то сладкое. Шоколады. I feel like emojis. Шоколады с эмоджи. Oh, they're Hershey's. What's it? О, ornament. О, как раз кахи, Терез. Игрушки для Лилитес Коннасиртес. Каждый год у нее традиция. По традиции она дарит ученикам. Кузес Микиченко камни ученикам. Такие музыкальные игрушки для дерева и год этот туда добавляет, да? Добавляет. Ну, пишет, какого года подарок. Лилит, наверное, на свое дерево это повесит. Вот такой красивый подарочек. Бекки Бой. И каждый год она им это дарит. И в этом году не исключение, потому что все-таки в этом году он был еще ее учеником. Кахи царец. Кахи сиренс. Айна кахи. Was I gonna thought it would be on my Christmas tree? О, это ее вкусности. Дамбуль. И написала дамбуль. Emperor plum. Слива. Слива? Смотрите, ох, пахнет уже сливой. Подождите, я попробую. Мягкая, с косточкой. Так люблю, когда чернослив, может быть. Уф, это кисленький, вкусный, мягкий. С косточкой, по-моему, вкуснее. Больше вкуса, аромата сохраняется. Бек это не ест. Лилит потом съест. Очень вкусно, очень. И много-много видов лаваша. Фрут-лаваш. Пастила из красной сливы, красной и желтой сливы, из темно-зеленой сливы. Это нужно чай поставить, кофе сварить и устроить дегустацию. Тату-лаваш. Кислая пастила. Если останутся, конечно. Люсин их так ест, как будто конец света досталось.
полукислый лаваш, красная слива. В общем, разнообразие пастилы у нас на весь год хватит. Это, кажется, я догадываюсь. Like this. Лилит любит эти таффи. В общем, у нас очень хороший сегодня праздничный подарочный день получился. И подарок, говорит, это точно тот подарок, который я хотел на свой день рождения. Я на русском сказала. This is the gift I wanted for my birthday. Так что Марьяна лучше нас знает, что хочет и желает ее ученик на свой день рождения. Значит, подарок не купим, раз уж так. Ну, Марьяне я по телефону спасибо скажу, но очень трогательный подарок был на самом деле. Окей, выключай, я позвоню Марьяне. Еще помещается на коленях, это хороший знак. Значит, у нас дома еще есть маленький ребенок. Хорошо, ребенка поведу поспать. Ребенок почти моего веса. Ох, как интересно. Ну, действительно, все дети уже так повзрослели, кроме Бека, все тяжелее меня немножко. Чуть-чуть. Учительница маленький видеомессидж послали. Он очень скучает по ней. Мы еще учительницу, то есть, но очень далеко от нас. Поблизости к нам еще учительницу не нашли. Ну и наш schedule, распорядок дня с Беком очень поздно заканчивает свои домашние работы. В общем, пока не можем сориентироваться и начать уроки пианино. Но начнем. Наверное, подходящий момент еще не настал. Очень бы хотела, чтобы с Марьяной он опять хотя бы, не знаю, есть ли еще эти Zoom-классы, спрошу. Но я люблю actual классы, чтобы он чувствовал, чтобы с ним, почувствовал, да, энергию учителя, немножко строгость. Но с другой стороны, очень волнуюсь, он строгим учителем не сможет продержаться долго. Окей, Аревас. Они все учительницы возьмут его на колени, при встрече будут целовать и обнимать. Поиграешь немножко? Он уже привык. Марьяна его хорошо избаловала, поэтому немножко волнуюсь. Но все будет хорошо, все будет прекрасно. Продвинемся в светлое музыкальное будущее. Он очень музыкальный мальчик. Вообще он все может. Что ему скажешь, сделай, у него хорошо это получается. И он это делает, потому что делает и катается. Прекрасно катается он на льду, как мы его, в принципе, ни на уроки катания, ничего private lessons у него не было, как у остальных детей. Почти всем давали учиться кататься. А он первый раз пошел на каток без этого ходунок, как называется, что дети берут, чтобы не упасть. Его поставили на каток, он начал шагать, потом уже катался. Потом первый раз, у нас есть эти кадры, он крутился, прыгал вот так. Интересный ребенок. Anyway, муж говорит, он опять в школе получил желтый цвет позавчера. Говорю, что на этот раз сказал? Говорит, я ничего не говорил, но там написано, он не следовал инструкциям. Куда-то поехали в экскурсию, какой-то музей или куда-то. И там все должны были быть в одной группе, он отлучился и смотрел что-то другое. Говорю, Бек, почему получил желтый? Говорит, потому что я хотел что-то другое посмотреть, рассматривать что-то. Ну, говорю, так нельзя, ты должен с классом, а что если потеряешься туда-сюда? В общем, учительница рассердилась, ему желтую карточку показала. И муж говорит, он очень похож на меня, он будет очень талантливым человеком. Говорит, дети, которые не подчиняются
распорядку и инструкциям, они талантливые, потому что в них есть что-то свое, ему хочется что-то другое тоже посмотреть, с группой не хочет, но в школах так и ведь воспитывают детей, чтобы они были вот так послушными, порядочными, непорядочными, порядочными, послушными гражданинами. А он не хочет быть таким, он такой своеобразно самовольный, талантливый мальчик, как папа.